отправимся к специалисту. Узнаем немного больше о монтаже подвесного камина. Как вообще происходит монтаж подвесного камина? Слово «подвесные камины» очень специфичны в монтаже. Нужна обязательно серьезная квалификация. Я тут заметила, что есть такая плита и снизу стекло. Для чего это? Керамогранитная плита защищает стену от перегревания, а притопочные листы стекла обезопасивают наше жилище. Подвесной камин отлично вписывается в современные стили интерьера, например, модерн. Отличительной особенностью является традиционность прибора. Конструкция имеет минимум элементов декора и совместит в себе классику настоящего огня и оригинальный внешний вид. Чтобы проверить, насколько хорошо данный камин смонтирован, давай попробуем поиграться с регулировками. Хочешь, попробуй сама? Да, я с радостью. Ну вот верхняя регулировочка, закрывай. Что мы видим? Потухает. Красиво. Очень красиво смотрится. Ну и если открыть, О, класс. магия огня, правда? Очень красиво. Круглая подвесная модель отлично впишется в оформление комнаты в стиле лофт. Спокойные цвета и яркие акценты дополнят черную сталь каминной конструкции. Такой вариант добавит уюта в особую атмосферу открытого строгого пространства. Олег, как я понимаю, это дымоход, верно? Как он устроен? Это дымоход известного мирового бренда. Он уже покрашен на заводе в черный цвет. Ну и это, конечно, внешний дымоход, который выглядит вот таким образом. Хорошо, а вот это что за элемент? Это элемент называется конденсатоотводчик, и это обязательно нужно при установке дымохода. Данный дымоход заканчивается специальным зонтиком, который предохраняет попадание влаги и других там каких-то вещей. Помогла нам разобраться в вопросе сеть магазинов «Камин и Бай».